Пока я свет запишу еще влог про футбол. Ну, я вчера основной свои, свои эмоции излил после матча этого замечательного украинской сборной. Отмечу еще и дополню, что оказывается Реброп, он же большой патриот Украины, получает 1 миллион 250 тысяч евро. А вот этот Иорданеско, сын, получает 250 тысяч. 5000 евро в год. Он получает 6 раз меньше, чем этот большой патриот Украины. Он хочется спросить у Реброва, тебе, ты хочешь все деньги мира забрать? Ну вот страна в такой жопе, да, и ты как патриот только за такие деньги готов со своим другом Андрюшей Шевченко помогать сборной. Я же повторюсь, надо было за свои деньги приезжать. Если бы Мудрик свои две зарплаты недельные потратил на сборную, то всем бы хватило бы на эти сборы. Приезжают мультимиллиардеры, получают еще бонусы от УЕФА. И с, с вот это содержится на вот этих всех сборах. Но если бы они еще играли нормально, то ладно, как-то это можно было прохавать. А так, наймите ее пусть он тренирует сборную нашу за 400 тысяч евро. А не ребров за 1200, миллион 250. Так, из прошедших матчей, ну, Румыния, Украина я не буду повторять, там все понятно. Смотрел потом Бельгию, Словакию. У нас, я не знаю, у нас есть только шансы со словаками, хотя они обыграли Бельгию. Хотя бы в ничейку слабать. Мы же, если мы будем как-то бодаться, то есть какие-то варианты. Мы сейчас словаки, они биться, бороться, но играть с ними можно. А бельгийцы будут злые на нас выходят, выходят в третьем матче. У нас вообще вариантов нет. Сборная Бельгии вчера случайно с течением обстоятельств они забили два мяча, но не засчитали честно. Я же говорю, сработает Джек Пот, это жирный Лукак. Он никакой. Он просто жирный. И жалко было на этого Дебрюна смотреть. Вчера сборная Бельгии играла превосходно, но так бывает, да. Так как играет сборная Бельгии, какая у них скамейка длинная, у нас вариантов нет никаких. Поэтому я думаю, мы будем четвертой командой группы и поедем нормально домой. Мы фактически уже все сыграли. Единственное, хочется, чтобы не было просто ганьбы, ганьбища, позора. И посмотрел Австрию, Францию, Честно говорю, первый тайм посмотрел, заснул. Уже рубануло меня, и электричество было. И уже не было, ну, наелся. Хороший матч был по первому тайму. Я так понял, во втором тайме толком ничего не было. Я до второй тайма не буду освещать, потому что я его не видел. Франция хорошо играла, красиво. Фланги раскрывали. У австрийцев горел этот правый фланг, там БП постоянно запускали. Вел игру Гризман, красавчик. И просто они там с рикошета забили. Но, видите, ну нельзя в рамку сбрасывать центральным защитником. Ну нельзя ничего сбрасывать в рамку. Ну и забили этот рикошет. Я так понимаю, Франция, как и англичане, на минималках берут свои три очка и берегут силы на более сложные матчи. Сегодняшние матчи это будет всего два матча. Это в 7 часов Турция-Грузия ну, крайне интересно. Я думаю, это реально равные составы. Грузины сейчас чуть-чуть подросли. Я помню, грузинов после распада Союза была неплохая сборная у них. Они многие играли. И Кинквадзе, я уже их не помню по фамилиям, и в Ньюкасле играли, и играли в этом. Много в Германии грузинов. Вот сейчас у них опять такая же самая история. Ну, крайне интересно, посмотрю <coughs> с удовольствием. А турки, они очень именитые, но товарняки, в которых они играли, не впечатлили. И вечерний матч Португалия-Чехия крайне интересно. Это дисциплинированные моравцы, богемцы. И, и сборная, которая играет в мегаболота, это португальцы. Вот португальцы вроде бы такой пасик, пасик, трясина, трясина, но свой, на свой один они забивают, либо ничейка. И так они всегда доходят минимум до 1-4 финала. А иногда и до финала и выигрывают. Португалию и Чехию интересно посмотреть как для конспектирования. По результатам не говорю, потому что я противник этих ставок на спорт, поэтому нет желания людей заряжать на эти ставки. Видите, наши все прогнозисты вчера орали, что я ставлю свою тысячу гривен на победу сборной Украины. Ну, тысяча улетела для миллиардеров. Я же как-то делал обзор по владельцам букмекерских контор, то женщина вот в Британии, владелица беттинга 365, бетком, у нее 13 миллиардов долларов состояния. Да. Ставьте, ставьте. Ну а так, в принципе, и все. Всем хорошего дня. Обзор был маленький, мышо говорить особо нечего.